блядь. Сука. Пиджак, как известно, я с прикалем, круг общения суть. Значит, должны на автостанции предупреждать, что вот вам нельзя этим автобусом ехать. Никто нигде не работает. Господи! Фу. Вот занесло, блядь. Господи, помоги! Что так получилось? Плевать, иди сюда одна, и мы будем летать. Слышишь, сердце стучит по брюкам. Когда станет холод, я заливаю пойло, а ты заводишь Вольво. Ой, ёб твою мать! Тихо. Ох. Нихуя. It's when you set your browser up so nobody can see what you did when you browsed. Reach out more than anything else.